Сейчас вот два дня было упор на физику, сейчас уже более игровые упражнения на мы готовимся к воскресенью. как и дубль, и 19, была третья команда, основная. По тактике различий никаких нет, так что ребята уже пришли, уже знающие принципы нашей игры. Зашили ногу, сейчас вот будет пробовать беговую работу, там доктора обезопасили максимально эту ногу, чтобы не было рецидива. Так что посмотрим сегодня, если будет готов, то уже будет наигрывать. Мотивация будет 100% за шкалу, потому что в основном будем играть и те люди, которые меньше получают практики в чемпионате и в том же Кубке и в Лиге Европы. Так что нам нужно доказывать, что мы игроки основного состава и пытаться показать свою лучшую игру. Задел у нас есть, никакой. тем более основная часть игроков, которые будут играть в атаке, это игроки основного состава. Плюс для нас хорошо, что эту игру принесли, больше отдыха будет на матче Лиги Европы и чемпионата Украины, что только положительные моменты в этом вижу. Работаем в таком же самом русле. Возможно, Ярославич успеет восстановиться, Саша пропускать из-за перебора карточек, из-за красной карточки. Ярослава тоже он под угрозой желтой карточки. В принципе, мы должны быть все обоим готовиться, быть готовым всегда к этому моменту. И уже помочь команде пройти дальше. Мы все время настраиваемся на победу, без разницы, какой то турнир там будет. Наша задача выйти, выиграть, получить эти три очка или пройти следующий раунд и уже готовиться к следующей игре.